Не могли бы вы также проверить, чтобы убедиться, что я должен быть в салоне для важных персон? Мое имя Харрис. Здесь нет салона для важных персон, сэр. Это самолет частный. А вы и мистер Проктор единственные пассажиры. Понятно. Наш собственный самолет. Вот не думал, Харрис. Должен сказать, путешествуйте со вкусом. Я путешествую только так. Пошли, Проктор. Au revoir. Bon voyage. Чао! Auf Wiedersehen. Самолеты на прокат. Звери, чтобы поиграть. Это обслуживание стоит того, что вы заплатили. Летим нормально.